Психосоматика кашля, необходимые сведения. Астма, язва желудка, НРС, заболевания щитовидной железы, нервный кашель, различные кожные высыпания ДР. Среди наиболее распространенных заболеваний, вызываемых нарушениями в нервной системе, из этого следует вполне логичный вопрос. Если негативные эмоции и стрессы угнетают некоторые функции головного мозга, то почему они не могут вызывать нарушение деятельности сердца, кишечника или легких? Ответ на этот вопрос предельно прост: могут и вызывают. Заболевая, каждый человек в первую очередь думает о физической причине, вызвавшей патологию. Поэтому вне поля зрения большинства людей остается такой важный аспект, как психосоматика кашля, понятие, обозначающее психологические причины болезни. Физическая сторона болезни всегда учитывается при лечении, в отличие от психологической. Все органы человека управляются с помощью нервов, и дыхательная система также не является исключением. Как возникают психосоматические заболевания? Психосоматические заболевания появляются вследствие подавления человеком сильных внутренних эмоций. Неудовлетворенность жизнью, неспособность исполнить сильные желания, постоянное эмоциональное напряжение оказывают значительный отрицательный эффект на все системы организма, повышается артериальное давление, увеличивается скорость биения сердца, учащается дыхание, угнетается пищеварительная функция ЖКТ и многое другое. Эмоции – это некоторый вид энергии, возникающий в нашей нервной системе. Так же, как и любая другая энергия, они не могут исчезнуть бесследно, их постоянное действие оказывает эффект на нервную ткань, а через нее на все органы тела. Позитивные эмоции несут благоприятное влияние, в то время как накопленный негатив приводит организм в постоянное стрессовое состояние, нарушая все его функции. Психосоматика кашля также берет свой исток из негативных эмоций. Сильное жизненное потрясение, например, расставание с любимым человеком, может привести к неуверенности в себе, страхе перед жизнью. Все это способствует появлению кашля. Его естественная роль – выводить из организма инородные предметы, возбудители заболеваний. Стресс и разные психологические проблемы тоже в некотором роде возбуждают патологические процессы в дыхательной системе. Посредством кашля организм пытается избавиться от них. Кашель возникает, если человек испытывает дискомфорт и неуверенность в себе в общении и просто при тесном контакте с другими людьми. Часто его приступы могут появляться во время сексуальной близости, если присутствуют некоторые сомнения в собственных силах, стеснение перед партнером, переживания из-за прошлого неудачного опыта. Одной из причин появления кашля может быть желание заявить миру о себе, привлечь к себе внимание людей. Он также может возникать, если вы мысленно в чем-то не согласны с окружающими, но сдерживаете свое личное мнение в себе, не давая выхода истинным эмоциям. Поэтому очень часто эта проблема появляется у людей от природы, склонных к вспыльчивости и раздражительности. Все эти проблемы эмоционального плана организм и пытается откашлять. С большой долей вероятности можно утверждать, что как минимум половина человек, дочитавших до этого места, уже успела пару раз непроизвольно кашлянуть. Психосоматика в действии. Лечение. Если причина болезни не зависит от физических влияний, а напрямую связана с некоторыми изменениями в нервной системе человека, то обычные методы лечения могут оказаться бесполезными. Главная проблема, которую нужно устранить во время лечения такого вида кашля – эмоциональный ступор, скопление негатива внутри. В США уже давно широко распространенной является практика обращения к психологу. Специалист поможет разобраться во внутренних причинах вашей болезни и посоветовать действенный способ их устранения. На просторах СНГ люди не так привыкли доверять свои психологические проблемы посторонним, поэтому если вы по каким-то причинам не хотите обращаться за квалифицированной помощью, вам стоит попробовать найти причину самим. Чтобы избавить от психосоматических причин, вызывающих кашель, вам нужно сесть и поговорить с самим собой. Представьте, что вы общаетесь с самым близким и надежным человеком, вам нечего бояться, будьте откровенны с собой. Прежде всего, стоит задуматься над тем, что в последнее время вызывало наиболее отрицательные эмоции. Загляните внутрь себя, вытащите наружу то, что гложет ваше сердце и мешает спокойно жить. Обнаружив такую проблему, вы должны задуматься о методах ее устранения. Не устраивают отношения с близкими, не бойтесь, сделайте первый шаг навстречу, обговорите все возникшие разногласия спокойно и без упреков.
Не нравятся люди, с которыми вы сталкиваетесь каждый день, смените круг общения. Главный принцип этого простого психологического упражнения – убедить себя в том, что ситуация, в которой вы находитесь, имеет выход. Вы должны мысленно дать себе установку: вы контролируете вашу жизнь, ваших сил хватит на то, чтобы побороть проблему. Если причиной кашля выступает неуверенность в себе, попросите своих близких почаще общаться с вами, спрашивать о вашей жизни. Медленно, но верно нужно утверждать в своей голове мысли о том, что вы стоите намного больше, чем ранее о себе думали. Не сдерживайте внутри все свои чувства, они кипят в вашем теле, как в котле, вызывая не только психологические, но и физиологические проблемы. Не ждите момента, когда весь негатив разом выйдет из вас, выплескивайте его порции понемногу по мере появления. Групповая терапия также очень эффективна. Психосоматика кашля состоит в том, что человек не пытается бороться с проблемой, закрываясь в себе. Найдите людей со схожей жизненной ситуацией, которые будут готовы выслушать вас и помочь советом. Среди альтернативных способов справиться с проблемами нервной системы, вызывающими кашель, ароматерапия, прием успокоительных средств на основе растений, ромашки, череды, руты, мяты, иглоукалывание и восточный массаж, снимающий нервное напряжение. Выводы: главное в борьбе с расстройствами, возникающими по неврологическим причинам, это готовность признать проблему и начать с ней бороться. Комплексы и стрессы не самый слабый противник, поэтому нужно быть готовым к тому, что улучшение будет проявляться постепенно. Не отчаивайтесь и продолжайте борьбу до победного конца. Делая что-то, постепенно улучшая себя, вы увидите, что кашель, не вылеченный многочисленными дозами аптечных средств, отступает под напором ваших усилий. И когда он окончательно пройдет, вы обретете не только здоровое тело, но и очень важную в жизни вещь – уверенность в себе и собственных силах. Читайте далее основные рецепты для лечения кашля. Длительный кашель – неделя, месяц и его лечение. Приступ кашля – как вылечить. Применение ингалятора при кашле.